Тем временем в Костанае начала работу швейная фабрика благодаря государственной поддержке. Предприятие выпускает спецодежду, школьную форму. В планах расширения ассортимента будут делать, например, и ортопедические подушки. Здесь одновременно работает почти 70 швейных машин. В уютном помещении еще чувствуется запах свежей краски. Буквально на днях фабрику торжественно запустили. Начиналось все с маленького цеха. Теперь это крупное предприятие по пошиву спецодежды и школьной формы. Трудится здесь около 100 людей. Это закройщики, швеи, дизайнеры и менеджеры. Зенеп Жалибаева – швея с 30-летним стажем, поэтому на фабрику пришла по зову сердца. Ведь оборудование здесь современное, заказов хватает, а коллеги – профессионалы своего дела. Работа у нас как бы разнообразная. Разные спецовки шьются, разные. И здесь у нас сейчас боремся за качество продукции и за и количество, конечно. Швейная фабрика – это инвестиционный проект развития легкой промышленности. Дело рискованное, ведь наш рынок заполнен конкурентным товаром. Но отечественным предприятиям надо отвоевывать позиции. Здесь им помогает государство. В данном случае часть затрат взяло на себя, субсидировав процентную ставку по кредиту. Мы продаем нашим казахстанским предприятиям, поскольку государство обязало наши казахстанские предприятия покупать у отечественных товаропроизводителей. Тем самым это такая огромная поддержка для легкой промышленности. Слишком сильно спецодеждой ничем не удивишь, но в любом случае мы давим на качество. За качество продукции покупатели могут не переживать. Здесь этому вопросу уделено особое внимание. Поэтому школьники могут покупать качественную одежду, работники заводов, специализированные куртки, брюки и комбинезоны. Продают готовую продукцию предприятиям Казахстана. Это крупные автомобилестроительные заводы, кондитерские фабрики и даже металлургические комбинаты. При этом работать на экспорт пока не планируют. Заказов и так много. План расписан на полгода вперед. Более 150 единиц продукции в год – это план фабрики. Помимо спецодежды и школьной формы работают над новыми видами продукции. В их числе ортопедические подушки. До этого в регионе таким направлением никто не занимался. Любовь Авлачкина, Алексей Басарнов, Жибек Жола.